При первом запуске скриптов в таблице появляется стандартный запрос авторизации от Google. Он попросит разрешения на выполнение программы, которая добавлена к таблице, от выбранного пользователя. На первом шаге мы соглашаемся на авторизацию. Далее появляется список аккаунтов, которые подключены в браузере. Мы выбираем свой аккаунт, скорее всего он у вас один. На следующем шаге нажимаем дополнительные настройки, чтобы у нас появилась новая кнопка перехода на следующий шаг. Далее мы подтверждаем, что продолжаем работу от указанного аккаунта. Нажимаем «Продолжить» и выдаем разрешение на работу с этой таблицей для наших скриптов. Продолжим. Далее на короткое время появилось уведомление, что авторизация успешно завершена, разрешения выданы, и далее скрипты будут запускаться, выполняться от выбранного пользователя.